второй. Это был вообще кайф, нахуй. Сможешь? 8 спинов. Подожди, еще 8 спинов целых, блядь. Или это все-таки лямчика пол даст, да и все, да? О, подожди, нахуй. Какие полляма? Это полляма, блядь, только, грубо говоря, это спин. 800. Да, типа, он дал всего 3 будки, по сути, но, блядь. Типа, ни хуйня, реально, ни хуйня. 900, нахуй. Ух ты ж, блядь, это синяя собака на втором барабане сейчас подсейвила. Залетай в закрепленный комментарий. Вступай в бонусный клуб.